Когда я начал преподавать, я поставил эту задачу перед некоторыми из своих студентов. Они шли на берег, собирали образцы песка, и мы начинали рассматривать их под микроскопом. И уже в первых образцах мы увидели частички, которые не походили на песчинки. Это были ярко окрашенные частички красного и синего цветов. И тогда началось почти экспертно-криминалистическое исследование, чтобы подтвердить их происхождение. И мы подтвердили, что это действительно был пластик. Мы обнаружили, что он присутствует по всей Великобритании, в различных средах обитания, в донных отложениях и в толще воды. Интересно, что в той первой статье 2004 года, моей первой статье на эту тему, мы использовали термин «микропластик». До этого термин не использовался в этом контексте для обозначения действительно микроскопических частиц. Ранее уже проводились некоторые исследования мелких частиц пластика, на которые мы ссылались в нашей статье, но мы пошли дальше всех. Мы продемонстрировали их биодоступность. Мы продемонстрировали тенденцию к увеличению их количества с течением времени.